Во, огонь какой, да? Да. Мы тебе только одну пачку дали. Опять обжегся, да? Да? Опять? Мы тебе только одну пачку дали. Огонь, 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 огонь! Ветки, ветки! А может я вот это просто кину? Ветки неси! Да кидай, у нас еще вон сколько, смотри! Кидай, кидай! Кидай! Просто кинь! Открытую! Кинь открытую, чтобы там открыто было. Да. Ща. О, пойдет. А одну пачку мне, потому что я свою кину. Все, больше не будем тратить. Да. Сейчас загорится. Я люблю спички, потому что с ними легко делать. Мгм. А кто бы не любил спички? Карин, давай помогай тоже. Подожди, я ветки подбавляю. Вот такой отдых посреди моря. А если вот этим без этого поджечь спичку? Лишь отдых после школы. Ага, после школы отдых. Ты прям так много над огнем не ложи, он так потухнет быстро. Не потухнет. Теперь 11-классники. О май гад, ветер какой! Кому интересен ветер, посмотрите на макушку, они вон как трясутся. Огонь у нас, конечно, балдеж. Бутылку спичку запихнул. Что? Я не пихал. Стой, я хочу пачку кинуть. Да не надо, Карим. Я одну кину, все. Я кину. Воу. Вот, Карим, не надо. такие. Сейчас. Давай кину. Да не надо пачку. Мы тебе не дадим. Ладно. Тогда сейчас несколько штук выпустим. Смотри, давай бутылку наполним. А потом тут, да. Сейчас, стой, убери. А, они все тушатся. Кто сказал, что тушится? А, ну вот теперь нет. Не опущена, а занижена. Пускай листья. Опа-на, блин. Так, вот такие вот у нас спички. Давай, я срываю. Опа-на. Вот, кому интересно, как надо срывать. Тянем. И вот такой вот букет. Ложи. А, пошел. Мощный огонек. Ну все, на этом пока.